У вас какая? Голландии, все голландии. И у него. Тоже все голландии. Не, не все там. Так, внимательно посмотрели. Смотрим. Слушайте, у нас тут уже как парк. Посмотрите. А какой порядок здесь? Помнишь, какой тут бардак? Аквапарк. Да, аккуратно надо. Машины, чтобы закрыты были. Смотри. Так, больше фотографировать. Кончила фотографировать? Да? Тогда выключай. А как выключить? А вот эту кнопочку нажимаешь сверху. Вон написано OFF. Хотели, чтобы Иван Павлович как раз ему разуму учит. Так, сразу бросаем картошку вариться, да, морковку? А я не знаю, я не шеф-повар. Пополам картошку или на 4 части.
Вы лежать собирались, да? Как там садиться? А втроем здесь надо поехать? Как хоть можно здесь только. Может там сверху сидать. А тут можно? Можно. А ты будешь так мчаться? Так а ты можешь встать и как это... Нет, вставать не надо. как в Титанике. А веревкой можно привязать? Чао! Чао, бамбино! Поворачивайтесь еще раз. Ой, девчата. Не, вы хорошо смотрите. Юні піонери. А риба є? Є. В річці. Ей, там на барже лом не проплывал? Вова, давай нам бутылку, мы воды наберем. Мы поедем за водой.